Аминь. Amén. Хорошо, и сегодня мы так много сегодня говорили о церкви, Y bueno, nosotros hemos hablado mucho sobre la и я iglesia. вижу, как будто Господь у нас прям готовил то, чтобы вот мы говорили сегодня о церкви. Y esto es como que si el Señor haya preparado con antelación todo lo que ha pasado en ese momento, todo lo que se ha hablado acerca de la iglesia. И Артур говорил про сокровища, которые мы имеем с вами. Y yo hoy voy a contarles sobre el secreto que el Señor nos ha traído a nosotros. И так случилось, что у наших испаноговорящего служения сегодня год. Y Да. sucedió que en este año, en el servicio de español, Поэтому я продолжу эту тему. por eso va a ser como un poquito largo este tema. И моя тема называется «Церковь». Y el tema se llama Iglesia. Удивительная церковь. Sorprendente. Это одно из Iglesia. самых древних организаций, которые вообще существуют по сей день. Esta es una de las organizaciones más grandes que existe en la actualidad. Удивительно, как Бог пообещал, Матфея 18:20 написано, что там, где двое собираются в мое имя, я буду там. Y es maravilloso ver cómo el Señor prometió, que como está escrito en Mateo 18:20, que donde 2 o 3 estén reunidos en mi nombre, ahí estará mi presencia. Я понимаю, что вы слышали уже много раз это, там, где двое-трое, там, где двое-трое. Y Я понимаю. yo creo y entiendo que hemos escuchado mucho cuando que las personas dicen donde estén 2 o 3, ahí está mi presencia juntos. Но скажу вам, даже, может быть, я могу не прийти, вы можете не прийти в церковь. Y yo les digo que quizá de pronto yo o quizá ustedes pueden no venir a la iglesia. Может, какой-то насморк, не знаю, нас затопили. Porque, no sé, posiblemente nos enfermamos de alguna simple gripe o cualquier otra enfermedad. Вчера у тебя было 20 детей, 20 людей, и ты сегодня просто устал. Вчера у тебя были гости, 20 человек, и ты устал. O porque donde usted en su casa, el día de ayer hubo como casi 20 personas y ahora usted está cansado. Но Иисус никогда не может не прийти. Pero Jesús, Él nunca dejará de venir. Nunca. Nunca. Это значит никогда. Ты можешь не прийти, а Он nunca. Usted puede dejar de venir a la iglesia, pero el Señor, Jesús, Él siempre viene a visitarnos. Поменяемся, может? Я буду на испанском, а ты на русском. Nunca. Никогда. Да. Он никогда не может не прийти. Él no puede nunca dejar de venir a la iglesia. Вот как только мы собираемся, Он обязан быть здесь. Porque en el momento en que decidimos reunirnos, Él prometió que justamente en ese momento Él vendría a nosotros. Единственное значение, чтобы мы собрались во имя Его, поем Ему, Он не может не прийти. Y la parte clave o la parte específica de este versículo es que dice que cuando nos reunimos en su nombre, Именно поэтому это место становится святым от Его присутствия. y es por eso que esta iglesia, este lugar se convierte en un lugar santo. Церковь до сих пор существует. Сколько лет прошло? La iglesia todavía existe. ¿Cuántos años han pasado desde el surgimiento de la iglesia? Más de 2000 años. Поэтому мы прикоснулись к чему-то вечному, важному, ценному. Por eso es que nosotros ponemos nuestra mirada en lo que es eterno, en lo que todavía existe después del tiempo de Jesús. Иисус говоря так, сказал: «Я ее создам, мою церковь». Y Jesús le dice, yo crearé a mi iglesia. И ничто ее не сможет одолеть, ничто не no, сможет сломать. y no hay nada que pueda romperla, no hay nada que pueda quebrarla. Поэтому это хорошее место, Por eso es que este lugar es un lugar muy bonito, muy bueno. где мы получаем исцеление, Un lugar donde usted puede recibir sanación, где мы встречаемся с людьми, которые нас уже любят, просто любят, не за что-то, а просто любят.
un lugar donde usted viene y usted siente que las personas lo aman y no entiende por qué, simplemente lo aman. Я уже заочно прощен, принят. Ah, Окей. Меня уже простили, и я уже принятый. a mí ya me han perdonado y ya me han aceptado. Да. Бог создал прекрасное строение под названием церковь. El Señor ha creado algo grande, un edificio que se llama iglesia. И мое желание, моя молитва, чтобы у вас еще больше любовь проявилась к этой организации, Богом данной. Y por eso mi deseo y mis oraciones es que en ustedes crezca ese deseo de venir a la iglesia y pertenecer a ella. Несовершенной, не идеальной, No es perfecta, но она любима Богом. pero es amada por el Señor. Она освящена Богом. Es santificada por el Señor. Это настолько уникально. Es simplemente único. Да, и я верю в откровение Бога в наше сердце. Y yo creo que el Señor abre nuestros corazones. Я помню мое такое первое похождение в церковь, когда я первый раз пришел в церковь. Yo recuerdo la primera vez que yo vine a la iglesia. Это было в Москве, в Слово жизни. Eso fue en Palabra de Vida en Moscú. И у нас еще не было тогда своего здания. Y todavía no teníamos el edificio principal. Мы пришли с братом, с моим другом пришли. Vine junto con mis amigos. И когда ты приходишь с другом, ты немножко такой смелый, как будто бы, пацан, смелый такой. Sí. Y cuando usted no viene solo, sino que viene con alguien acompañándolo, usted se siente como más valiente, con más confianza. Если ты de один, venir. ты стараешься такой скромный, но когда ты уже знаешь вдвоем, то ты банда, группа. Pero cuando tú vienes solo, tú lo ves y es como que, ¿qué es esto? Que no entiendo qué. И мы сидели и смеялись. este О, grupo de там personas. поют они, смеемся. И они там пели, мы смеялись. Y ellos ahí solamente cantan y se ríen y se gozan. И я думаю, какие странные люди. Y uno cuando viene solo solamente dice Это como было que, больше qué 20 gente лет más назад. extrañas. Это было больше 20 лет назад. Eso fue hace más de 20 años. Мы прямо покурили, прямо перед церковью. Y nosotros зашли. antes de entrar a la iglesia Посмотрим на этих протестантов. fumamos y luego entramos a la iglesia de los protestantes. Да, я помню, когда там Эми, такой у нас был, человек чернокожий, он пел прославление. Y yo recuerdo que una persona morena estaba dirigiendo el Говорю, tiempo de la смотри, alabanza. сейчас будет петь, я шоколадный заяц. Y yo fue como que, oh, mira, ya va a cantar Y el мы chocolatoso. И мы вообще просто думали, мы смеялись там. Y nosotros solamente nos reíamos. И потом вышел пастор Сергей Мартюничев, пастор Сергей. Y luego después subió al escenario uno de los И он pastores. начал говорить, вы знаете, Бог хочет тебя исцелить. Y él simplemente comienza a hablar y nos dice como que, sabes, el Señor simplemente А quiere я sanarte. уже где-то около года болел болезнью. У меня была тяжелая болезнь. Y yo en ese tiempo, por más de un año, estaba padeciendo de un dolor. Не скажу, потому что он не переведет ее. No lo voy a decir porque очень такая, posiblemente знаете, no va a мужская poder болезнь. traducirlo. И что я только не делал, мне ничего не помогало. Y todo lo que hicieron a mí no me había ayudado. И тогда пастор Сергей сказал, если у вас есть болезнь, поднимите руку, мы за вас помолимся. Y recuerdo que el pastor, su nombre es Sergey, solo dijo como que si usted tiene un dolor, simplemente levante su mano, nosotros vamos a orar por usted. Я подумал, я подниму, деньги же не просят, подниму, что тут. Y yo dije, поднять-то bueno, можно. la voy a levantar, no me están pidiendo dinero. А вдруг сработает, знаете, кто знает. Y de pronto funciona, quién sabe. И он сказал, тогда рядом люди, положите руки на, и Бог исцелит через вас. Y el pastor decía como que las personas que están al lado impongan sus manos sobre las personas que han levantado las manos y para que reciban la И sanación. люди около меня положили руки, начали молиться за меня. Y la persona que estaba cerca de mí puso la mano sobre mí y comenzó a orar. Странное было ощущение, конечно. Y fue una sensación rara. Я подождал, extraña. потерпел их.
Y bueno, yo estaba ahí Но teniendo потом я paciencia. вышел и понял, что я совершенно здоров. Pero después salgo de la iglesia y me doy cuenta que el dolor ya no estaba porque había sido sanado. И мне стало страшно от того, что я действительно получил исцеление. Y fue algo extraño, tenía como esa sensación rara porque yo realmente había recibido sanación. Хотя я вел себя абсолютно недостойно. Incluso porque yo no había sido digno de Я часто recibir ходил в православные храмы, esa там sanidad. себя вел очень адекватно, очень божественно, так сказать. Я часто ходил в православные храмы, и там я себя вел очень религиозно. Y a menudo he visitado algunas iglesias ortodoxas donde me he encontrado con personas súper religiosas, Но как-то исцеления не было в моей жизни. pero es como que si nunca hubiese habido sanación en sus vidas. И меня на самом деле очень удивило, что здесь какие-то люди, молившись за меня, я получил исцеление. Y fue sorprendente para mí porque yo había venido con esas personas protestantes, habían orado por mí y recibí sanación. Нет ничего плохого в православной церкви, сейчас не про это. No estoy diciendo nada malo sobre la iglesia protestante, esto no se trata de eso. Но тогда мой разум, Pero en ese momento mi я pensamiento, вообще не понимал, что люди могут положить и что-то произойдет. en mi mente no cabía la idea de que una persona podía imponer manos sobre mí y recibir sanación. Но есть одно обещание: там, где двое, трое собираются в мое имя, я буду там. Pero está la promesa del Señor que donde estén 2 y 3 reunidos en mi nombre, ahí estaré. Бог приходит со всеми своими дарами. El Señor viene con cada uno de los dones, de los talentos. Бог, когда входит в наше сердце, Он никогда не приходит один. Y cuando Él viene a nuestros corazones, Él nunca viene solo. Вы заметили, что когда вы пришли в церковь, к Иисусу, Бог влечет вас в свою церковь. Y usted no se han dado cuenta, cuando usted viene a su iglesia con un corazón abierto a recibir al Señor, Él no simplemente entra en tu corazón, sino que hace algo extremadamente Я, bueno en tu по-моему, меньше corazón. говорил. Ну ладно. Мне кажется, он что-то договаривает. Вы мне подскажите, если вдруг что-то увидите, что он... Это шутка. Но удивительно, на самом деле, я думаю, многие знают это местописание, что стою у двери и стучу, когда Иисусу мы открываем дверь. Sí. Y es maravilloso, creo que de pronto todos conocen ese pasaje de la Biblia donde dice que el Señor está a la puerta tocando. Да, многие же нас это слышали, эту историю, Ya что это мы открываем дверь Богу. han escuchado ese pasaje de la Biblia donde nosotros abrimos las puertas de nuestro corazón al И Señor. действительно, Бог всегда входит в открытую дверь. Y realmente el Señor sí entra en las puertas abiertas de nuestro corazón. Как только мы говорим Иисусу «да», Он входит в наш дом, в наше сердце. En el momento en el que nosotros decimos, Señor, ven a mí, Él de una viene hacia ti. Но есть одна проблемка, маленькая. Pero hay un problemita. Он как царь никогда не ходит один. Él como rey nunca viene solo. Nunca. Nunca. Никогда. Никогда. Nunca. Он как царь, у него есть большая свита. Ученики. У него есть ученики. Él como rey tiene muchos discípulos. Даже когда в земной жизни он всегда ходил с учениками. Даже когда он жил здесь, на земле, Incluso cuando él vivió en la tierra, él tenía muchas personas que lo seguían. mucha persona. Много людей. 500 учеников. 15 discípulos. Да. И когда мы открываем ему дверь Y cuando nosotros abrimos и las говорим: puertas de nuestro Иисус, corazón войди в мою жизнь. y decimos, Jesús, entra И en он mi правда vida, входит. Él И ты realmente его entra. впускаешь в свою дверь. Y tú lo dejas И так entrar a tu пытаешься vida. закрыть дверь с улыбкой. Y nunca tratas como de, А de потом, cerrar la puerta con una такая sonrisa. нога такая. Porque el Señor está con el Y tú pie ahí такой- deteniendo la puerta para Ты que no se пытаешься cierre. эту дверь закрыть, Y tú tratas de а cerrar она la не puerta, закрывается. pero la puerta no se Потому что cierra. там апостол Петр. Porque ahí está el Он apóstol говорит: я Pedro. тоже с Иисусом. Deja entrar a У меня, Jesús. видишь, у меня ключи. Мне ключи Yo дали. tengo las llaves. Ты как бы, ну ладно, проходи. Y tú eres como que, bueno, Как бы только закрыть.
Pero cuando entres, А там cierra. опять нога. Pero después está otra puerta, А там, оказывается, otro pie Иоанн, que самый любимый ученик Иисуса. que no Вообще, deja самый любимый. cerrar, y está Juan, Y он el такой говорит, «Я вообще discípulo самый amado de любимый». Jesús. Y de verdad Моя fue голова была на его груди. y de verdad fue el discípulo amado Ты porque как бы, la ну ладно, cabeza проходи. de él estaba А потом смотришь, там еще одна нога. recostada en el hombro de Jesús, Это нога Фомы, y tú como que bueno. который entra. говорит, я как бы верю, но не верю. Вот увижу, Y поверю. después otro pie que no deja cerrar la puerta Y y tú es уже una persona открываешь que эту дверь. cree pero no cree. И как пошли эти ученики, идут и Y идут в cuando твою tú te жизнь. das cuenta, hay una fila larga de И discípulos. как пошли эти домашние группы, Y cuando tú vienes a las эти células, кубинцы, estos cubanos эти рязанцы. en И Riazán, там все проходят через твой дом. todos vienen a tu casa. Знаете, я живу в Москве. O Аминь. sea, yo vivo en Moscú, Я живу в Москве. yo regreso a И Moscú. мой дом находится в центре Москвы, примерно в центре. Ah, sí, yo vivo en Moscú y mi casa está И en el порой я centro de la удивляюсь, ciudad. он как, знаете, как транзитный такой, как аэропорт Шереметьево просто. Y es extraño porque hay un tránsito Каждый день кто-то horrible como que si приезжает, fuera el кто-то aeropuerto. уезжает. Y los carros van, vienen y pasan. Бог включает в свою огромную церковь тебя и меня. El Señor te pone en su iglesia. Он расширяет наше сердце. Он раскрывает, увеличивает наше сердце. Sí, el Señor Делает его большим. hace grande a su iglesia. Это правда. Y eso es И мы с realmente вами verdadero. самая уникальная организация, если так можно сказать. Y usted y yo somos una organización muy especial, muy única. И мое желание или моя молитва также, Y mi deseo y mi oración чтобы это место стало вашим. es que este lugar sea tan importante Сначала мы ходим para к sus ним. vidas. К ним. Вот это выражение. У них. В церковь. Да. Мы ходим в церковь, как мы говорим, мы идем к ним. Y al principio es como que nosotros decimos, yo voy a la iglesia Мы говорим у них. de ellos. Да. Мы идем к ним. Nosotros vamos a ellos. Это у вас. Donde ellos. Это у вас. Donde ellos. И тогда я как пастор сразу понимаю, что он еще пока не прилепился к церкви. Sí, y tú, bueno, y él como pastor entiende que esa persona todavía no pertenece a la И iglesia. вот это вот рождение, когда это становится, это моя церковь. ¿Когда? И вот это рождение, когда человек говорит, это уже моя церковь. Y cuando la persona nace de nuevo en Cristo Jesús, es cuando comienza a decir, voy a mi iglesia. Да. Это вдруг, знаете, ты чувствуешь, это уже мой дом. Porque de repente tú comienzas a sentir como que es tu casa. Я часто спрашиваю людей, которые впервые пришли в церковь. Y yo a menudo le pregunto a las personas que vienen por primera vez a la iglesia. И я спрашиваю, что вы почувствовали, когда вы пришли в церковь? Y les pregunto como de, ¿qué sintieron cuando ustedes vinieron a la iglesia? И ¿Cómo se sintieron en la iglesia? многие говорили так. Я чувствую себя, как будто я здесь всегда была. Y muchos de ellos dicen, yo siento como que si yo siempre hubiese estado aquí. Я чувствую себя как дома. Y yo me siento aquí como en casa. Да. Аминь. Amén. Псалом 83, 2 стих. «Как желано Твое жилище, о Господь сил». 83, 2 стих. Y Salmos 84, 2 dice, anhela mi alma y aún ardiente desea los atrios de Jehová. Вот это вот желание, царь Давид говорит, это мое желание. Y ese es el deseo que el rey David expresaba. Дальше он говорит, 5 стих. «Блаженный, живущий в доме Твоем». Ты можешь вот там прочитать. Вот. «Блаженный, живущий в доме Твоем, они непрестанно будут Тебя восхвалять». Y en el cuarto dice, qué alegría para los que pueden vivir en tu casa cantando siempre tus alabanzas. Это такой тоже удивительный момент. Eso es también un momento maravilloso. Порой ты приезжаешь совсем не готовый, чтобы его славить, потому что у тебя куча проблем там.
там. Y de repente, o sea, un día tú vienes y tú no traes el deseo de alabarle, Но здесь porque tú песня за песней. Вдруг твое сердце начинает ликовать. porque tú tienes tienes muchos problemas, pero ves que en la iglesia va una alabanza tras otra y de repente tú empiezas simplemente a adorarle. Это удивительно. Eso es muy maravilloso. Вдруг проблемы становятся маленькими, а Бог большой, и вера большая. De repente tus problemas comienzan a parecer pequeños porque Dios es grande y tu fe en Dios es grande. Это уникально. Eso es У único. каждого из нас свой путь, как мы попали в церковь. Cada uno tiene la experiencia de cómo ha llegado Каждый мы попали a la сюда iglesia. по своим особенностям. Cada uno ha venido aquí a la iglesia por sus circunstancias personales. Но уж точно, почему мы здесь остались, только потому, что мы пережили Его присутствие. Y la única razón por la que nosotros decidimos quedarnos es porque realmente experimentamos la Мы presencia de столкнулись с Dios. вечностью, с любимым Богом. Мы встретились. Sí, nosotros nos encontramos con la presencia del Dios eterno. Правда же? Вы согласны со мной? ¿Sí o no? Es así. Как будто ты встретился с тем, который тебя всегда всю жизнь знал. Y tú vienes y parece como que te encuentras con las personas que has conocido por toda tu vida. И ты начинаешь любить Его и Его, то, что есть у Него. Y tú comienzas a amar a esas personas y esas personas comienzan a amarte a И ti. ты начинаешь служить, становиться частью церкви. Y tú comienzas y tomas la decisión de pertenecer, plantarte en la iglesia. Вот о чем Артур говорил, о ценности, о твоего сердца. Ah, О чем говорил Артур? y eso es lo que el hermano Arturo estaba hablando sobre el valor de la iglesia. Твое сердце начинает прилепляться к церкви. Tu corazón comienza a incorporarse más con la iglesia. Скажу, у меня есть мечта, у пастора Алексея есть мечта. Y el pastor Alexei tiene muchos sueños. Я также искренне верю, что церковь, она не только меня включает, но включает весь мой дом. Y yo creo realmente que la iglesia no me acepta solamente a mí, sino que acepta también a mi familia. 80% моих молитв, если мы говорим про 100%, больше всего я молюсь. Да, 80. Quizá el 80% de mis oraciones es para que mi familia se mantenga firme en la Хотя я iglesia. пастор Aunque yo sea pastor и там занимаюсь служением, бизнесом, y tenga mis но negocios, больше всего я молюсь за свою семью. pero la mayor parte de mis oraciones es por mi familia. Только не рассказывайте моему пастору Мацуле, не надо, Solamente no le digan a mi pastor principal, Matsula. мало ли. Но мое сердце там, чтобы не только я один служил Богу, но весь мой дом. Mi corazón no está donde solamente no está donde yo sirvo, sino donde está mi hogar. Нам примерно с супругой уже, это моя мечта. Я даже себе картину сделал через искусственный интеллект. Много сказал. Ладно, заново начнем. У меня есть мечта, и я сделал картину через искусственный интеллект. Yo tengo un sueño y creo que podré hacer como una imagen con la inteligencia Это artificial. большое, примерно, это сад, большой сад. Eso es огород. un jardín Да. enorme. Там красивые цветы Y hay un и montón, очень большой длинный стол. hay un montón de flores. Да, и нам примерно с супругой нам по 120 лет, празднуем наш юбилей. Да. Не скажешь? И у нас день рождения 120 лет. Он просто не верит этому. Ну, надо уверовать брату. У нас день рождения с супругой. Нам 120 лет. Y Не может быть. en esta imagen era el cumpleaños de mi esposa. 120, Да, 120, немного. 120 años. Да, чуть-чуть совсем. Más o menos por ahí. Я по сравнению с Мафусалом вообще не дожил. Ну. Итак, нам по 120 лет. Y
cumplimos los 100 Да. años. И мы сидим во главе стола. Мы сидим у стола, в начале стола, beginning, начало стола. Nos sentamos en una silla. Да. И много людей сидят. Y delante de nosotros había muchas personas sentadas У también. нас 4 детей Nosotros tenemos 4 hijos пока. por ahora. Да. И дальше сидят их внуки, и мои внуки, и внучата сидят дальше. Y en medio de todas esas personas estaban mis hijos y los nietos de mis hijos y los nietos y los nietos y los nietos y los И nietos. нам по 120 лет, и у нас все зубы свои. Y habían pasado más de 100 años, todavía teníamos nuestros dientes. Да. И мой сын Елисей говорит, пастор Алексей, Y mi hijo, да, Alexei он me decía, вышел, чтобы выступить с речью. él, Он встал, чтобы выступить с речью. Да. y él se acercaba a mí para encontrarse И conmigo. он говорит, пастор Алексей, Y él me decía, Pastor Alexei, потому что я еще до сих пор пастор. porque todavía era pastor. Вообще я пастор старшего поколения, самый старший пастор старшего поколения. Él es el pastor Я считаю, это самая важная персона в церкви. de los mayores, de las У вас personas mayores en la у вас iglesia. должно появиться это служение. Y un día va a aparecer en ustedes ese servicio, ese Я думаю, ministerio. многие из вас слышали такое выражение «наша будущая молодежь». Наша, мы вот раньше такое слышали. Я думаю, многие слышали выражение «наша будущая молодежь». Yo creo que muchos han escuchado sobre el crecimiento de nuestros jóvenes. Слышали такое выражение, же, да? Ah, Вообще это неправда. Escucharon, realmente Неправда. eso no es verdad. Ваше будущее – это старшее поколение. El futuro de los jóvenes es la generación de los mayores. Вот я вас уверяю, вы никогда не станете молодыми. Ellos nunca no serán siempre Все вы jóvenes. придете ко мне. Todos van a venir hacia el pastor Alexei Ну или кого вы поставите здесь старшее поколение вести. y yo voy a ser el pastor И он de esa возгласит, скажет, generación придите ко mayor. мне все труждающие, обремененные. Я вас успокою. Y yo le voy a decir, vengan a mí los que estén Да. cansados. Это служение, как Иоанн Креститель, примиряет людей, подготавливает людей к Господу. Y eso es como el ministerio que tenía Juan el Bautista, que preparaba el camino de Dios. Я на самом деле верю, что это должно служение быть в каждой церкви. Y no, yo realmente creo que es un ministerio muy importante que debe haber en cada Оно una de не las для iglesias. нас, оно для тех людей, которые извне приходят, пожилые. Это служение не для нас, а для тех, которые еще не уверовали. Sí, y este ministerio no es para nosotros, sino para las personas mayores que todavía no creen. Ладно, возвращаемся к моей мечте. Bueno, regresamos a mi Итак, мы sueño. сидим, моя рука держит мою супругу, Y estábamos sentados y yo tomaba a mi esposa de la и mano. нам по 120 лет. Y habían pasado más de 100 años. Да, мы, кстати, в один день родились с ней. Так случилось. Бывает так. Не понял. Вот видите, он даже опять не верит. Мы родились в один день, в один год, 1 месяц, 1 день. Мы с супругой родились в день рождения. Все, я понял. Надо уверовать брату просто. Ellos nacieron en el mismo día, el mismo año, en la misma ciudad. Да. Но я старше на 6 часов, это важно. Pero yo soy mayor por 6 horas. Eso es importante. Мужчина должен быть старше. El hombre debe ser Да. mayor. Да. И мы сидим, и мой сын говорит, пастор Алексей, Y nosotros estábamos sentados y viene mi спасибо, hijo. что вы передали нам вашу веру. Y venía mi hijo y me decía, Pastor Alexei, gracias porque usted nos ha heredado su fe. Вы были до конца верны своей вере, и вы передали ее нам. Ustedes fueron fiel hasta el final y esa fe que ustedes tenían ha sido heredada a nosotros. Мы видели, что вам было очень нелегко, но вы держались своей веры. Nosotros vimos que ustedes pasaron por momentos difíciles, pero sabemos que ustedes guardaron su fe. И он скажет, спасибо вам большое. Y me decía, muchas gracias. И я возьму руку, супругу за руку и скажу, аминь.
Так и есть. Y yo tomaba la mano de mi esposa y Это le наша decía, вера. amén, así es. Esa es nuestra fe. Это мы, благодаря нашей стойкости и Божьей благодати, мы смогли созидать эту веру в нашем доме. Y gracias a todas las circunstancias y a la misericordia de Dios pudimos guardar nuestra fe hasta este momento. Церковь – это место, где я рос. La iglesia es un lugar donde yo puedo crecer. Церковь – это место, где я увидел свою супругу. La iglesia es el lugar donde yo vi a mi Я когда esposa. увидел ее, Cuando yo la vi, el corazón le latía fuerte. и я не понимаю, что произошло со мной. Y yo no entendía qué estaba pasando. И я стал, а у меня были критерии, знаете, что я сделал? Я заказал у Бога жену. Y saben que yo tenía muchos criterios, pero yo Один le пастор hice un сказал, pedido al Señor. один сказал, пастор, ты можешь заказать у Бога жену. Un día un pastor me dijo, tú puedes hacerle un pedido al Он был Señor. вьетнамец. Él era vietnamita. Я ему, конечно, с подозрением думаю, ля сказала, ну, не поймет. Я ему не поверил. Y yo realmente no le creí. Я сказал по-русски, вот чешет. Ah, что это? Но это не надо. Вам это не надо знать. Он сказал, ты можешь записать 10 пунктов, которые должна быть жена у тебя. Sí, y me 10 decía que para желаний. hacer el pedido yo debía escribir 10 puntos del que yo quería que tuviese mi Братья и esposa. сестры, Mis я вам hermanos, говорю, работает. mis hermanos, yo le digo, 300%. funciona. Вот, 300%. стою 300%. El 300% funciona. И я записал. Y yo los escribí. А я так хотел жениться. Y yo quería Я tanto уже такой casarme. старый был. Yo Мне era, уже un, 24 года было. yo era un poco ya Я уже не mayor, мог 24 años. Я кричал Богу, Бог, я хочу жениться. Y yo le lloraba al Сколько Señor, можно? Они quiero все ходят и ходят casarme. мимо. ¿Cuántos años más van a pasar para que yo pueda И я подумал, casarme? надо записать пункты. Y recordé, bueno, tengo que escribir esos Я puntos. искал ее, конечно же, в церкви. Y yo la busqué y И я la vi en написал, la первый iglesia. пункт был богобоязненная, Ah, esto se va acabando. иметь страх Божий. Y el primer punto era de que ella fuese temerosa de Dios. Потом написал, чтобы она могла петь. Y el segundo era que ella pudiese Я думаю, cantar. классно, ты сидишь так в кресле дома и говоришь, супруга, давай споем Господу. Y porque yo decía, bueno, de pronto yo puedo estar en mi casa sentada en el sillón y yo le digo, И потом я подумал, esposa, hay que cantarle al Señor. Y después нет, pensé, давай лидер прославления, почему просто y поем? después pensé, no, pero mejor que sea la líder de la И alabanza. я уже тогда хотел быть пастором. Y yo en ese momento quería tanto ser Думаю, если я пойду pastor, на миссию, мне нужен лидер прославления. porque si yo voy a de misiones, yo И necesito потом una я líder de написал, знаете, adoración. я сам с Азии. Y él es realmente Там de нельзя, Asia. чтобы твоя жена, она была выше тебя. Y, Вот так нельзя быть, чтобы y allá она no выше. es muy bien visto que tu esposa Ой, иди sea ко мне, мой дорогой. más alta que tú. То Porque есть es так como un нельзя. llaverito. Поэтому я поставил критерий, первый пункт, не выше меня, нельзя, нет, no, Y nunca. en Asia eso no es muy bien visto. Entonces, por eso uno de los Ну, criterios es que no sea más alta que yo. фобия азиатского парня. Eso es una fobia de un joven asiático. Потом я подумал, мне не нужно, чтобы она была старше меня. Не нужно. Да, я боялся старше. А, Не хочу, sí. чтобы старше была. Nunca. Y otro de mis miedos era de que no fuera mayor que yo. Yo no quería que fuera mayor que yo. Я Era думаю, miedo. я устал от своей мамы, и мне вторую маму точно не нужно. Y, y yo le decía a mi mamá como que yo no quiero que mi esposa sea mayor que yo. Поэтому я сказал, чтобы она была не старше меня, не выше меня. Por eso es que yo escribí que no sea mayor ni que sea más alta que yo. И я все записал, все эти пункты. Y todos estos puntos Y запечатал. los escribí, Я сказал, los Бог, сделай firmé, это. los firmé y Señor, hazlo. И я помню, Por favor. когда познакомился с супругой, Y yo recuerdo cuando, мы вместе ходили на репетиции, учились вместе. cuando conocí a mi esposa, Я iba- померил, он вышел. iba- Нормально. fuimos al ensayo juntos, Все нормально. yo nos medí, yo По era un росту poco más подходит. alto que ella. И я так, а какого ты года, Валентина? Y Какого ты comienzo a года? preguntarle, ¿en qué año И naciste, она говорит, вот Valentina? к этого года. Я говорю, так я тоже этого. Y ella me responde, bueno, el año en el И que se я conocieron. думаю, а в каком ты месяце родилась? Y yo le pregunto, ¿y en qué mes naciste? Она говорит, так в июне. En junio. Так и я в июне. Y yo también soy de junio. И я понимаю, что
А я 3-го, там, знаете, там же много дней в июне, это 31 день. Думаю, может, там 5-го, 18-го. Y él es del 3 de junio, pero dice, bueno, pero hay más И días. я en junio. спрашиваю, говорю, который день у тебя день рождения? Y yo le pregunto por el día en el que nació en И junio. она говорит, 3-го. Y ella me dice el 3 de junio. И я, «О!» Dios И я mío. понимаю, сестра на волоске, просто на волоске. Не, все подходило, рост подходил. Y todo estaba acoplándose. Она была лидером прославления Церкви Слова Жизни в Era la Караганде. líder de la alabanza en la palabra de Она vida. была очень богобоязненной. Era muy temerosa de Dios. Но это 3 июня. Pero ese 3 de junio. И тогда я спросил, а в котором часу родилась? Y le pregunto, ¿a qué hora naciste? Más o Она menos. сказала, примерно 6 часов вечера. Y ella me dice, más o menos como a Я las 6 de думаю, la слава noche. Богу, я в 12 дня. Y yo le digo, gracias a Dios, yo nací a las 12 del Так mediodía. что я всегда говорю, я старше. Y yo siempre digo, yo soy mayor. Я понимаю, это смешно. Y yo entiendo que esto es divertido. Но я просто вижу, как Бог отвечает на молитвы, друзья. Pero yo veo cómo el Señor responde a Когда ты nuestras выбираешь oraciones. Его, Бог помогает тебе в твоих нуждах. Cuando tú decides pedirle ayuda al Señor para tus necesidades. Сегодня все мои 4, они тоже в церкви. Y ahora mis 4 hijos también asisten a la iglesia. Я искренне верю, что все они поженятся, выйдут замуж в церкви. Y yo realmente creo que se van a casar en la iglesia. Я также занимаюсь водным крещением. Yo también hago el trabajo Bapti- cuando las personas se van a bautizar. Что такое водное крещение? Мы погружаем человека полностью в воду. Y bueno, ¿qué significa bautizarse? Es sumergir a la persona Тем самым говорим, completamente en el agua. Тем самым говорим, что человек умирает для старой жизни, ветхой жизни. Y decimos que esa persona ha muerto a la vida vieja. И когда он выходит из воды, он встает уже во Христе. Y cuando él sale del agua, él ya es completamente viviendo en Cristo. Фактически мы начинаем говорить так, мы теперь Его дети. Y entonces nosotros comenzamos a decir, ahora nosotros somos sus hijos. Это таинство Бога. Eh, Это таинство. Eso es el secreto de Dios. Если вы не знаете, что такое таинство, таинство Si realmente no sabe qué это significa невидимое tainство, действие Бога на наши действия. ¿qué significa? Видимые. El secreto es los movimientos invisibles del Señor en nuestras Христос, vidas. мы становимся в завете с Ним. Мы в завете с Ним. Завет не знаешь, окей. Мы становимся частью Его. Nos convertimos al pacto de Dios. И я уже крестил своих первых 2 дочерей. Y ¿когда crecimos? И я уже покрестил своих дочерей, 2. Y yo ya bauticé a mis 4 hijos. Когда мы покрестили, потом они публично исповедовали свою веру. В кого они уверовали? Y cuando yo lo bauticé, ellos en público dijeron y declararon la fe. Очень часто я сам крещу людей, тоже находясь в воде. Y muy a menudo yo hago eso, que ayudo a las personas cuando se И когда я sumergen en знал, los что мои bautismos. дочки будут крестить, сказал, я буду креститься. Я буду их крестить. Y cuando yo me di cuenta que mi hija se iba a bautizar, yo dije, yo te voy a И bautizar. когда я крестил свою старшую дочь, Y cuando yo bauticé Я же a mi отец. a mi hija mayor, и я ее подольше в воде подержал. yo era el padre y yo la detuve un poquito más de tiempo ahí dentro del agua. Все вышло? Salió. Точно? La vida Во имя vieja, Отца и Сына? la vida vieja se Ya fue en el подольше. nombre de Jesús. Да шучу. Es mentira, es No. una broma. Но это такая большая радость, когда ты видишь, Pero es realmente muy maravilloso y una alegría muy grande. когда твои дети уже идут за Богом не из-за тебя, потому что у них есть отношения с Ним. Cuando tus hijos deciden seguir a Dios, no porque te ven a ti, sino porque ellos tomaron la decisión de seguirlo a Él. Я также искренне верю, Y yo creo realmente что я однажды уйду на небо que un día yo estaré en el cielo вместе со своей супругой. junto con mi esposa И меня тоже попрощаются, будут смотреть на меня
как сказать, последний путь меня отправят из церкви. Ладно, все, испугал брата. Сейчас повторим заново. Я тоже верю, что я однажды уйду на небо. Sí, yo realmente creo que un día yo voy a ir al cielo junto con su esposa. И соберется церковь, чтобы вспомнить о нас с супругой. Y se reunirá la iglesia y recordaremos junto con mi esposa. Потому что мы уйдем с ней в один день. Porque, y recordará la iglesia que nosotros nos fuimos el mismo Я ей día. сказал, мы вместе пойдем. Porque yo le dije, nosotros nos vamos a ir И juntos al там cielo. тоже вместе, чтоб. Твикс. Y allá vamos a estar también juntos. Иногда она говорит, мы там на небе будем как ангел. Я говорю, не, мы договоримся там. Y ella me dice, no, en el cielo nosotros vamos a ser como ángeles. До Y yo, конца на no, всю no, жизнь. no, nosotros vamos a estar juntos Amén. hasta el final de nuestra Ладно, vida. шучу, это сейчас шутка была. Esa fue otra broma. Проза. ¿no? Fue otra broma. mi Но hermano. когда мы говорим про церковь, Pero cuando ella habla это sobre место, la где мы iglesia, сталкиваемся es una iglesia donde nosotros llegamos, с людьми, которые нас любят. donde las personas que nos Это мы aman, проходим трудности. cuando nosotros estamos Вместе. pasando por circunstancias Это difíciles когда возлагают на меня руки и исцеляются люди. y las personas vienen y imponen manos Когда sobre я mí, возлагаю руки. y cuando ponen manos sobre mí, Это cuando место, где pongo мне manos, помогают. se convierte en un lugar donde me ayudan. Это место, где мне могут дать какое-то благословение. Es un lugar que se convierte en un lugar donde pueden darme cualquier bendición. Это место, конечно же, встречи с Богом. Y realmente es un lugar donde hay un encuentro verdadero con el Но Señor. это место, где я учусь любить. Y es un lugar donde yo aprendo a amar. Церковь – это место, где я начинаю служить. Es un lugar donde yo comienzo a servirle al Señor. Аминь. Amén. Давайте встанем сейчас. Póngase sobre sus pies. У нас есть правило дома. Y en nuestras casas todos Мы никогда не tenemos, говорим плохое о Доме Божьем. tenemos reglas y nosotros nunca hablamos Люди mal приходят разные, de la casa de Dios. но Y мы, las personas vienen de diferentes но мы lugares. поднимаем авторитет среди наших детей также. Мы поднимаем уважение к церкви. Sí, pero nosotros en nuestro hogar incorporamos el respeto hacia la iglesia, hacia la casa de Dios. Я искренне верю, что церковь, она призвана взять мою семью. Y yo realmente creo que la iglesia es un lugar donde aceptan a mi Только так я familia. согласен. Solamente así estoy yo de acuerdo. Аминь. Amén.